Дань, напомни, пожалуйста. Декабрь. Начало декабря, наверное. В начале декабря мы договорились и сделали наконец-то, о чем долго мечтали, это собственный мед. Мед получился очень непростой. Сейчас Данила расскажет о том, как это все было, что туда добавлено. Да на самом деле не суть важно. В том году, короче, это все было. Нет, мне это важно. Для Данила это важно, но он сейчас точно тогда скажет. Нет, мы скажем про возраст. Про ингредиенты, про то, как это все готовилось, про в какой бочке это все находилось, какое количество времени и все остальное сейчас расскажет Данила. Я могу от себя сказать, что мы крайне довольны результатом. Мы сейчас всем дадим попробовать то, что получилось. Если есть какие-то вопросы после того, как Данила вам все расскажет, welcome, это все приветствуется, ответим в общем, лично, как угодно. Поприветствуем Данилу. Здорово! Даня, я хочу от тебя детей. В общем, баше – это стиль меда, который приготовлен из карамелизированного меда. То есть мед сначала долго нагревается до определенной температуры, пока не станет карамельного цвета, и потом отправляется на брожение. Собственно, делали в несколько этапов. Сначала выбродили довольно крепкую сухую базу из такого меда. Когда брожение встало, это все осветлили и заварили иргачок нат. У меня знакомый занимается кофе в Оренбурге, и мы попросили его просто, самый пендричный кофе, который у тебя есть, продай нам, пожалуйста, он нам продал. И мы заварили... Извини, сразу вопрос, что за кофе? Может, кто-то... Слушай, он называется иргачок нат, он называется. Он мне привез, типа, мешок, говорит, это вот... Это самый хороший. Да, я говорю, окей. То есть ты даже не спрашивал, что внутри? Нет, он сказал, нет, знаешь, какая штука была? А он же африканский. Да, была история такая, что мед в какой-то стране Африки до сих пор самый популярный напиток, который обгоняет... Эфиопия. В Эфиопии, да. В Эфиопии обгоняет пиво по продажам. И поэтому задача была найти эфиопский кофе. Точно. Поэтому я позвонил, сказал, мне нужен самый выпендристый эфиопский кофе. Да. И вот он нам его привез. И мы как бы не вникая заварили его а-ля cold brew вот на этой базе. Потом кофе отделили и отправили с мандаринами. Мандарины Леша просил, говорит, мне, блядь, нужны мандарины. Извини, пожалуйста, я один интересный факт скажу про Эфиопию. Эфиопия – это такая парадоксальная страна, где производство местного меда, который нигде в других странах Африки не известен, именно эфиопского меда, обгоняет не по продажам, а по потреблению и пиво, и кофе вместе взятые. То есть Эфиопия – это такая достаточно медовая страна. Извини, я перебил. Да, ничего страшного. Потом Лёха начал требовать комаров и мандарины, я как бы с комарами отказал ему и дали цедру мандаринов. Потому что сами мандарины тоже, они сильно разбавляют. По сути, мандарин это сладкая лимонная кислота, а весь цимис в самой цедре. Поэтому мы на цедру отправили в бочки это все созревать. И спустя, не знаю, сколько прошло. Спустя 7, наверное, 8 месяцев попробовали, готово. Ну и начали париться вот с этой деревянной, мать ее, этикеткой. Долго тоже ее делали, потом инженерили этот нумератор, потому что наш этикировщик не подразумевает нумерацию. И, наверное, процесс упаковки занял около месяца, наверное. Мы все вместе вручную нумеровали, выгучевали, там, тестовали. В этом участие? Да, матерился, ходил. Конечно. Этикетки трескались, лопались, не хотели клеиться там местами. Ну, в целом. Зато они вроде как отклеиваются и лепятся на стенку. Да, я на двух уже проверил. Я не знаю, какие-то, видимо, херовые у нас были этикетки. Вот Хорошая все. этикетка. Нет, А что за бочки? Бочки, слушай, правду рассказывать или не очень? Давай уж правду. Здесь Правда? народа немного. Короче, 2 камеры всего. Давай. Вернее, продал мне 4 бочки Blue Division. Очень хорошие ребят, мы их знаем. Да, очень Мы хорошие можем бочки. положиться. Но бочки дерьмовые. Они их в Армении покупали. Да, они их привезли. Они, знаешь, они выглядели... Я тебе потом расскажу, сколько они денег на это потратили. Не знаю, я им не заплатил за эти бочки, короче. Потому что, бочки были прямо... И мы, собственно, поэтому и 500 литров. Потому что планировалось больше, мы залили... Одна бочка прям просто в руках развалилась на плесени, и там липовый мед. Потому мы когда ее споласкивали, оттуда там мыши выпадывали. Там, 3 мы смогли там отпарить, завести, но залили. 3 тоже разложили
сложилось в процессе, и там 300 литров вытекло, и поэтому Сколько литров? много. Ночью все произошло, и поэтому так мало. Вот и получилось. То есть бочка была из-под армянского коньяка, я правильно Да. понимаю? Понятно. Очень старые бочки такие конечные. Бывалые. Мы теперь являемся владельцами очень похожей продукции. Мы готовы. Вкратце, Даня, на самом деле все рассказал. Если есть какие-то конкретные вопросы, милости просим. А вот есть такой, скорее, чисто юридический. Вот с этой стороны написано 6%. В тапке и на всей остальной этикетке написано 12%. Во-первых, два вопроса. Что правда и... На наших встречах я иногда рассказываю, почему так происходит. Не, почему? Да, в смысле, во-первых, этикетки, да, кстати. что правда, а во-вторых, как вообще на это наши законодатели смотрят, как бы, ну, Ты уже его пробовал? да. Сколько тебе показалось там градусов? Ну, явно больше 6. Вот это машина. Ну это просто Ну магия. смотри, типа алкоголь там 6, а это вот скорее просто начальная плотность. Ну логично же, что с 12%. А, это оно через 3 дня дозреет. Да, ничего Нет, себе, нет, алкоголь смотрите. боеволиум это немного Это не по-другому. алкоголь боеволиум, это Абсолютно близкое, что там можно сказать? Вариация градусов. Да. Ожидаемое. Да не, на самом деле все понимают, но просто наше законодательство иногда не позволяет делать некоторые вещи на этикетке. мы бы не против платить двойной и тройной акциз за такие штуки, как бы в целом, как вот пивовары платят, они же могут делать крепче. Мы не можем, потому что вот, так, Нет, то, что нельзя Берет делать, это неподвижный непонятно. такую Именно в том категорию плане, что напитка. одно дело налить и написать на этикетке одно, другое дело на этикетке написать две цифры, как бы, и... Давай договоримся, что то, что написано на лицевой этикетке, это часть рисунка. Это часть рисунка, а Ага. контр-этикетка является основной, то есть проверяют ее. всё. Даже когда во ФРАП подаешь на регистрацию этикетку, они основную вот эту Он стоит, ждет своего часа. греется. А более простые вопросы будут у кого-нибудь? Вопрос такой, насколько такой вообще вид, как медоварня, все в России оправдывает? Ты про бабки меня спрашиваешь? Да, чисто экономически. Нормально, мотоцикл купишь. Хорошо. Что за- Вопросов больше не имею. Скажем так, с точки зрения вложения денег, по сравнению с пивоварней это более выгодно, потому что гораздо меньше денег. Но если ты не знаешь, кому это все продавать, то это не имеет никакого смысла. А продавать мед в России очень сложно, потому что крайне мало народа, который понимает, что это такое, в нем разбирается и готов куда-то приехать на презентацию, чтобы попробовать новый мед. Поэтому надо экспортировать в Это Швецию. доли, не то что проценты, да, это доли процента пока еще. Рынок очень маленький, да. То есть Он у нас- шутка растет очень быстро, но пока еще нет. Не открывай свои медоварни, если не знаешь, кому продавать. Вопрос в ЦА. Мед, люди не любят мед, прям не любят мед. Ты говоришь, что это медовуха, так его нет, спасибо, нет. Типа назовите как-нибудь, назвать бы как-нибудь по-другому, то было бы лучше, было бы легче. Так и Медовое, есть, медовое вино, там как угодно, но Да. не медовое. Причем более того, когда они слышат какие-то другие названия, даже меломы, Да, такое, уже на мелочи хочется. тоже. уже Вот такой сразу момент, хочется. да-да-да. А вот медовуха не, это не. Давай потихоньку начинать. Давай. Все? Если вопросы еще остались, Есть, остались. Давай. Давай получим. Да. Привет. Короче, вопрос следующий. Когда мы были в Кубляне, Спасибо большое, семья. у вас на Медоварде вы давали на пробу людей, которые постояли полгода и более. Мы очень жестко их выпили. Еще туда. И у меня будет вопрос. Если полгода или может год постоять эта бутылка, это будет нечто похожее или нет? И если будет оно меняться, то из-за чего? Ведь она все равно будет в бутылке. Это, может из этой, может быть. Ну, как это бутылка? Да, да.